дорогу к ней продолжает осваивать человек. В Советском Союзе впервые в истории осуществлен выход человека из корабля в космическое пространство. Это подлинные документальные кадры. Они сняты 18 марта 1965 года автоматической кинокамерой, установленной на борту космического корабля «Восход-2». Пилотирует корабль Павел Беляев. Вышел из корабля Алексей Леонов. Человек в межпланетном пространстве. И он живет, работает, улыбается. И значит, люди смогут стыковать корабли, монтировать орбитальные станции, пересаживаться с ракеты на ракету, выходить из аварийных ситуаций. Смелый и важный шаг совершен по пути к луне, и первыми совершили его советские люди.